спорили, кто быстрее разожжет костер. И у нас есть два вот таких вот набора. Это получается топор-зажигалка, и спичечный коробок, и какая-то вот такая штука. Мы уже разбились по командам. Это я и Леха. И вот эти два киндофарика. Напишите в комментариях, за кого прямо сейчас болеете. За Лешиков, Артемиков, либо за Даников. Если вдруг они сильно начнут вы... я вам пасу костер. Если прям в грязную будет какая-то движуха, я готов. 2. Начали. Я не знаю, что делать, но мне Леха сказал так делать. Что, каково это операторская жизнь? А как это работает? Вот так вот. Получится или нет? Бро, блядь, подожди. Пока эти пусибои пытались разжечь костер, у нас уже просто огнище здесь, понимаете? Гладкий, тебе вообще нормально? Да, я смотрю. Любой костер разгорится.